Привет и слава Украине, слава ЗСУ. Мы стали свидетелем очередного мопед-шоу в Киеве. И не только в Киеве. И в связи с этим у меня есть несколько очень ценных замечаний, которые нам всем помогут пережить эту войну. Первое. Я возмущен в первую очередь, знаете чем? Почему российские фашисты, шахидов называют геранью? Ну что это за ссыкливые товарищи? Ну это же очевидно, что нужно называть вещи своими именами и подписываться на мой YouTube канал. Потому что если дрон называется шахид, то зачем его называть геранью? Это первое. Второе, что возмущает, бесит и рано или поздно будет соответствующая реакция. Ну, наверное, сколько можно терпеть, чтобы с территории Беларуси сюда что-то прилетало? По-моему, это уже перебор. Значит, следующее. Дроны эти опасны, страшны, но в первую очередь они оказывают психологическое влияние на людей, которые проживают в Киеве. Мне такое впечатление, что в Николаеве к этому относятся проще. Почему? Да потому что они все время под ударами. А сюда, в столицу что-то прилетает, и все думают: ё-моё, как страшно жить. Жить страшно, потому что война. Значит, очевидно, что дроны, ракеты и другие подарки от российских и белорусских фашистов будут прилетать сюда частенько, скорее всего, до конца войны. И да, я убежден, что мы научимся сбивать эти шахиды, что не является каким-то сверхвоенной задачей. И вы сегодня видели, как наши полицейские из автоматов его завалили. Был красивый фейерверк в Киеве. Все испугались. Но вполне возможно, что мы уже научились это делать. Потому что долетает-то сюда процентов сколько? 10. Еще чуть-чуть ни один долететь дрон такого класса сюда не сможет. Это тоже очевидно. У нас масса народа в Фейсбуке пишет о том, как нужно по ним стрелять из окон, из охотничьих ружей, и не только охотничьих, что надо стрелять не в дрон, а, соответственно, на упреждение, куда он долетит. Это все, конечно, интересно, но боюсь, если из многоэтажек в густозаселенном районе будут стрелять вверх, то попадут в своих соседей. И я так думаю, что с большой вероятностью эти посты, ну, хотелось бы так думать, зенитные посты созданы, и кто-то же сбивает эти дроны. Хотелось бы, раз это иранское говно летит низко, гудит сильно, то не тратить на это дорогостоящие ракеты, которые нам нужны для того, чтобы сбивать российские ракеты. Тоже очевидно. Если вы хотите сварить двух раков, то, очевидно, вам не надо вот такая вот гигантская кастрюля. Правильно? Достаточно емкости поменьше. Здесь точно такой же принцип. Потому что война — это в первую очередь деньги. Бабулет. Ну, тоже, кажется, все ясно и очевидно. Так, что еще? Значит, прекрасное видео у себя в Фейсбуке выпустил наш блогер Павлик Кашчук. Раньше он делал до войны прекрасные автомобильные обзоры. Даже обосрал автомобиль моей мечты Defender. А теперь занимается распаковкой российской военной техники. Он говорит очень много о том, как бороться с этими дронами и что не должны делать журналюги и зеваки. В первую очередь они не должны делать вот так вот. Ну, не знаю, видно или нет, надеюсь, что видно, не публиковать хвосты с номерами этих шахидов. У нас сегодня несколько их сбили, и вот у нас тут куча фотографий сразу пошло с номерами. Что у нас тут? М226, М294, на одном из написано «За Белгород». А что за Белгород? Кстати, за Белгород. Я бы, если честно, вообще бы официально ввел в оборот следующий подход. Значит, Генштаб Украины выходит с заявлением. Значит, удар по гражданской инфраструктуре, независимо от города, будь то Николаев, будь то Харьков или Киев, или какой-то другой город, автоматически ракеты улетают в Белгород по критическим объектам. Ну, так, в рамках нашего любимого проекта ТЭЦ за ТЭЦ. Почему нельзя публиковать номера этих шахидов?
Почему? Да все очень просто, потому что таким образом народ, который их запускал, то есть российские фашисты, смотрят и определяют эффективность ударов. Шахид — это вообще, по большому-то счету, оружие Второй мировой войны. Летит медленно, громко, но далеко. И самая его важная особенность, что он летит по заданному маршруту без связи с кем-то, он не управляется. Какой маршрут ему задали, так вот он полетел. Через леса, поля, по каким-то украинским улицам в какой-то конкретный дом. Так вот, когда публикуют номера этих шахидов, например, на тротуарах в Киеве, то операторы этих дронов смотрят: ага, вот этот вот маршрут, по которому мы запустили дроны, пока работает. Врагу подсказывать ничего не надо. Ссылочку на видео Павла Кощука вы можете найти у него в Фейсбуке, ну или у меня в Фейсбуке, я ее репостнул. Все очень просто. Далее. Значит, с белорусами разберемся, с зенитными постами, уверен, разберемся или уже разобрались, при том, что часть все равно будет пролетать в город. Третье. Значит, главная цель вот этих вот ударов – это демилитаризация населения, потому что от сегодняшнего вот этого налета что произошло? Дом разрушили, погибло 3 гражданских лиц, семья молодая, да, беременная женщина и мужчина. Это страшно, но это страшно, оно не влияет на результат войны. Это тоже вот важно зафиксировать. Это может быть немножечко так цинично с моей стороны, но я нахожусь тоже в Киеве, и вполне возможно, что подобный путинский подарок может залететь в каждому из нас в квартиру. Может. Может. Нет, не может, потому что большинство или через какое-то время их будут сбивать все. Так что работать с ними мы научимся. Это все-таки важно зафиксировать. Кроме этого, все вот эти акты терроризма, они приведут к следующему, что оружие все равно будет еще больше. То есть, смотрите, после ракетного обстрела 10 октября приняты спустя 8 месяцев, но тем не менее принято решение о создании многоуровневой системы защиты неба. То есть, по сути, натовским оружием закрывается небо. И наверняка вы видели в Фейсбуке, сейчас летают, распространяются фотографии сравнения пункта управления украинским будущим комплексом «Насамс» и зенитным ракетным комплексом С-300 или даже С-400. И в сравнении это, конечно же, не в пользу российских разработок. Это очень сильно похоже на Crew Dragon Илона Маска, который, слава богу, вернулся в европейскую демократическую семью и практически прощен нами. Да. Ну и, соответственно, российскими космическими кораблями, где какие-то провода висят, все как-то, ну, в общем, все как при Сергее Королеве, украинце, который первый запустил в космос россиянина, да. Ну, эту историю вы слышали. Значит, что еще? Значит, очередной налет вот этими дронами. А это дешевое, простое оружие поставил интересный вопрос, который мы задаем себе очень-очень много раз уже за последние 8 месяцев. А где наше оружие? Где оно? Почему воюющая страна за 8 лет ничего не создала? Где? Где это все? В части беспилотной авиации размышлений было много. Начали покупать байрактары, и эти птицы себя зарекомендовали нормально, прекрасно. Кто-то скажет, могло бы быть и лучше, но тем не менее мы для старшего брата байрактара начали, ТБ-3, я имею в виду модели, начали поставлять двигатели. Акинши называется, это борт общестратегического назначения. И это вроде бы круто и приятно, только вопрос в том, а почему у нас нет своего? Вот где оно?
А то, что таких вопросов будет в украинском обществе все больше и больше, потому что, да, мотор Сич у нас есть, все у нас есть, а дронов нет. Где, дроны? То, что запахло жареным, даже отреагировал госконцерн Укроборонпром, который написал, что, реагируя на атаку шахидов, написал, что вот мы завершаем работу по созданию нашего дрона. Значит, дальность полета 1000 километров, вес боевой части 75 килограмм. Но когда ты слышишь что-то про Укроборонпром, то сразу отдает, знаете чем? Отдает тем, что эти ребята просто пиарятся, пилят государственные деньги, и ни хера в конечном итоге не сделают. Потому что такое Укроборонпром? Это надстройка. Просто надстройка. Это не КБ. Более того, я хочу вам сказать, что некоторые виды оружия Украина производит сейчас, даже такие, которые очень сильно на слуху, но я не буду вдаваться даже сейчас в подробности. Производится это, где-то производится. И продолжают уничтожать российских оккупантов. Это все понятно. Но просто вот есть у ряда компаний, в которых входит Укроборонпром, что это бездонная дыра, которая фактически своей деятельностью приводит к блокировке любых разработок. У нас сейчас на рынке масса стартапов, венчурных предприятий, которые уже сейчас поставляют для фронта системы поражения. Но они не могут производить это в количествах в тысячах. Хотя в части войны их продукция не является дорогой. Я в обозримом будущем оглашу сбор на дроны, с которыми я недавно познакомился. Почему я так сделаю? Потому что я хочу, чтобы на них или на их аналоги были государственные заказы. Потому что мы, граждане, мы-то, конечно, с удовольствием соберем и на спутник, и на ударные дроны, летающие баражирующие снаряды. Но так это не должно работать. Нужно государственные деньги вкладывать в это, чтобы печатать их в таких количествах, как на нас летят шахиды. Это же очевидно. Время идет. Еще раз, я понимаю, что мы страна очень умных, или не так, очень хитрых, а хитрость — это разновидность ума. Думаем, что мы за счет наших западных партнеров полностью перейдем на натовский стандарт. Ну, отчасти это произошло, но нам всегда не будет хватать оружия. Всегда. И чтобы быть независимыми, нужно самим шевелить и булками, и мозгами. В общем, такие вот мои наблюдения по этому поводу. А по поводу шахидов, и это мы переживем. Мы все переживем. И всех российских кровавых оккупантов проженем с Украины. А белорусам привет. Подписывайтесь на мой YouTube канал. Лайки, репосты. Patreon по желанию. Да. Сколько уже было, а сколько еще будет шахид-шоу над Киевом, Николаевом, Харьковом и не только. Но Україна була, є і буде. До зустрічі.